Там их нету. Доброе утро. А, вот. Приехал, хожу здесь, брожу. Сейчас мы типа идем играть. Типа в теннис. Типа настольный. Типа выиграешь? Молчит. Ого. Так все, накидываем. Давай. Можно потом? Пап, с тобой можно? Мои подают. Папа. Папа. Папа, Немного. можно я потом? Да я не на победу победу играю просто. Давай, давай. Папа, можно с тобой потом шагать? Вон у вас соперники. Сами поиграйте. Да? Я пришел. Пап, я хочу один раз с тобой. Можно? С тобой один раз. Можно? Интересно, но я пойду Все, работать. наигрался. Да. Смотрите, что привез. Опрыскиватель, аккумуляторный. Мы решили насос купить. Коль такая цена смешная. Попробуем. Купили мы химозу против травы. Сегодня пойду сейчас это делать не буду. Завтра попробую почитать. Как все разводить. Решено было купить такой, чтобы... блин, кинул в любую емкость и ведешь оттуда. Господи, хрень такая. Вот такая канитель. Тут и все, и фильтрик есть. А еще. Семена, веревка для чего и мыло, я не знаю. Так, пеночку я еще взял сегодня. Слушайте, это я уже пользовался. И это я пользовался. Это клей пена, это монтажная. Ну, какая-то 900-литровая по 400 рублей с гвоздиком. Ну, прям увесистая. Саморезов набрался. Пойдем и траву сеять, значит, и барухтанить. Что, прошел дождь? Ой. Так, выходите отсюда. Семена мои наверху остались частично. Ладно. Слушайте, затвердело, конечно, все. Там затвердевает. Пойду твердое попа жмыхаю. Меня поднакрыло, блин. Каминчик затопил. Сидел на огонь, смотрел. Вообще не это. Просто. Хочется лечь просто и лежать. Вообще дурацкий дождь, я так греб был, мне хоть как-то мозг отвлекся. Буду дуб этот выдирать. Зря его сохраняли. Дуб, извини. Казалось бы, пересадить его может. Может, попробую пересадить. Да, вот нафиг.
А посажу его, короче, если выжить где-нибудь, то молодец. Выжит. Значит, не молодец. Я знаю, куда его посажу. Ну вот где посадил дуб. По дорожке едешь, такой там стоит. Вырастет, надеюсь. Если не умрет. Ну чё? Ну это все, что я могу сделать для тебя, дуб. Выживешь, выживешь, не выживешь. Да. Все. Если не забуду, может быть, завтра полью. Ту-ду-ду, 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 ту-ду-ду. Вот там. Здесь холмик. Эти палки накидали. На них засыпем их. Как этот. Включаешь и типа камин там пощелкивает. Только если не включаешь, зажигаешь. Бон аппетит. Посеял сюда немного. Ну чё, ну так, достаточно трудоемко, но зато это делается и уже получаешь результат. Без каких-либо в землю перекладываешь место на место, а потом опять в следующий год, как огород. Красота. И посеял немного из травы. Основная трава туда, меня дождь не испоганил уже все. Ну здесь да подсыпать. Сейчас не буду так особо. Вот. Здесь таким большим этим сделал, подъемчиком. Вот. Здесь такой скат небольшой. Козырненько. Все, я пошел нафиг. Почти 8 часов уже, охренеть. Сегодня день, конечно, непродуктивный. Вторая половина дня только была какая-то рабочая. Сравнение. Когда был бурьян, казалось, пипец, здесь так выровнял. Вау. Здесь выровнял. И теперь вот здесь вот фигня полная. Теперь здесь вау. А если потом еще трава где-то зайдет в первую очередь, будет там вау. Блин, вообще шикардос. Как прям я вот представлял эту картинку.